Всем привет! С вами Максим, и вы на канале Printsight, типография изнутри. 2 месяца не выходили видео на канале. Все связано с новогодней суетой, с изменениями в структуре ведения бизнеса, изменениями в структуре самого предприятия. Выбило немножко из колеи. Хотя за эти 2 месяца, когда видео не выходили, люди подписывались. Прошлые видео набирали просмотры. Так что было принято решение продолжить. Хоть времени не стало намного больше, но хочется делиться опытом, хочется делиться информацией новой с вами. Сегодня я начинаю трилогию видео про эту машину. Это UV принтер Mimaki. Конкретно эта машина UCGV 300-160. Почему будет трилогия? Первое видео сегодняшнее, это будет обзор самой машины, характеристики, описание. Следующее видео, второе, будет про RIP, про подготовку макетов, подготовку файлов к печати, к резке на этой машине. Потом третье видео, это уже подготовленные файлы, мы будем запускать, покажу, как настраивается сама машина, как настраивается резка, печать, на что стоит обратить внимание, что получается, чего можно добиться, печатая на этом принтере. Тема обширная, поэтому прошу прощения сразу, я подготовил себе шпаргалку. Сегодняшнее видео будет иметь аж 12 подтем. Чтобы ничего не пропустить, я подготовил небольшой себе темничек. Скажем так, первое я уже прошел сейчас вступление. Вторая подтема, что такое UCGV 300 и зачем она нужна. Это хороший японский принтер с достаточно мощной производительностью, с возможностью печатать белым цветом, возможностью делать сэндвич наклейки, возможностью делать наклейки или постеры, так называемые технология день-ночь, когда до подсветки с тыльной стороны изображение одно, после включения подсветки изображение меняется. Для чего этот принтер в принципе нужен? Основная его категория товаров — это наклейки, бэклит постеры. Также возможно делать баннеры, но это не основное. Для баннеров есть более универсальные, более быстрые принтеры. Этот конкретный принтер, эта модификация имеет возможность сделать псевдоинтерьерную печать, либо печать для оформления витрин, печать разнообразных стикеров, стикер-паков. Модуль резки встроенный сразу в этот принтер. Он может сразу же после печати начинать резку, как кискат, так и перфорированная резка. Собственно, сейчас печатаются стикер-паки для моего клиента. Вы, надеюсь, что не будете сильно слышать звуки работы самого принтера. Мой голос все-таки будет возможен для восприятия. Здесь идет печать на белой мономерной пленке с порезкой. Потом после печати. Все в автоматическом режиме. Это вы все будете видеть во время работы, во время записи самого видео. Значит, позиционирование машины. Это UV принтер полупромышленный с UV LED фиксацией чернил. После печати с помощью вот этих вот синих лампочек, которые вы видите, LED чернила затвердевают. Соответственно, он сразу же сухой, готовый к использованию оттиск, также готовый сразу же к моментальной резке. Печатает достаточно быстро, голова достаточно мощная, про это мы поговорим немножко дальше. Продолжим. Печатающая система. Принтер построен на 2 пьезоэлектронных головах фирмы Konica Minolta, если я не ошибаюсь, это KM1024i. Серия специально для UV чернил, для печати UV чернилами. Головы сами по себе промышленные, стоят на более мощных принтерах, поэтому конкретно с этими головами можно
выдавать достаточно большую скорость печати. Головы проверенные, надежные, живут 3-5 лет без проблем. Битых дюз, в отличие от голов фирмы Epson, появляется значительно меньше. Площадь самой печатной головы, точнее высота самой печатной головы намного больше, чем у голов фирмы Epson. Поэтому хорошее решение. Насколько я помню, раньше сольвентные принтеры Mimaki, такие как GV3, GV33, GV5, шли на головах Epson, а 3-метровые баннерные модели фирмы Mimaki шли уже на 512-х кониках. Коника с этого времени шагнула намного дальше по улучшению своих печатных голов, и Mimaki перешла полностью с голов фирмы Epson на головы фирмы Konica. Дальше следующий подпункт — конфигурация конкретно этого принтера по чернилам. Все принтеры этой серии имеют 8 каналов. Принтер может быть как двойной цмик, что даст достаточно быструю, в 2 раза быстрее, чем данная моя версия, печать. Может быть цмик плюс лак плюс белый, для того, чтобы делать выборочную глянцевую лакировку, либо матовую защитную лакировку, что позволит вам сэкономить деньги на защитной ламинации, если клиент хочет получить более защищенные оттиски. Хотя хочу сказать сразу, что UV-чернила, тем более UV-чернила от фирмы Mimaki, в данной версии это LUS 170, устойчивы к механическим повреждениям, повредить их достаточно тяжело. Но с лаком защитным это становится еще сложнее. Данная моя серия — это серия с цмик плюс Light Cyan, Light Magenta плюс двойной белый. Шестикрасочный принтер дает возможность печатать более яркие, более плавные переходы, выдавать более жизненную цветопередачу в некоторых моментах, такие как кожа человека, плавные полубледные градиенты и тому подобные вещи. Поэтому я выбрал именно эту конфигурацию. Лак мне в принципе не сильно нужен, но за счет шестикрасочности я получаю более красивые, более насыщенные и живые оттиски после печати. Так, конфигурацию я сказал. Поехали дальше. Типы чернил. Значит, здесь я использую сейчас чернила оригинальные Mimaki LUS 170. Есть еще более новая версия LUS 200. Ну, скажем так, эта версия уже более применима к следующему конфигурации, к следующему поколению этих принтеров. Это UCGV 330. 300-е не сильно горят желанием переходить. Нету большой разницы. UCGV 330 более производительная по скорости, и там чернила 200 серии более востребованы. Значит, чернила Flexible позволяют печатать на гнущихся поверхностях, позволяют печатать на пленке, которая будет применяться для обтяжки, допустим, автомобилей или каких-то сложных поверхностей. Конечно, были моменты, что на впадинах, сложных поверхностях, когда надо было закладывать пленку на глубину 5 сантиметров и более, что само по себе уже сложная задача, эти чернила пытались тянуть ее обратно. Она отклеивалась, появлялись небольшие пузыри. Это решалось печатью на более дорогой, более эластичной мягкой пленке от фирм, допустим, тот же 3M. Бралась враппинговая, полимерная, литая пленка с максимальной тянучестью, и тогда эта проблема решалась.
Значит, чернила не трескаются, чернила устойчивы к внешним факторам для использования на улице. В принципе, оттиски с этой машины, то, что я знаю, то, что я видел, живут на улице без потери яркости в цвете уже более 3 лет. Что не может не радовать, сольвент так долго не проживает, это факт. За счет толщины краски, потому что УВ сам по себе дает более толстый слой краски, хорошо эти чернила передают цвета, дают хороший глубокий насыщенный цвет в бэклит конструкциях, то есть лайтбоксы, световые всякие рамки и тому подобные вещи. При включении тыльной подсветки очень хорошо, очень ярко получается, смотрится данное изображение. Поехали дальше. Качество и разрешение. Максимальное разрешение у этого принтера 1200 на 1200 dpi. Фактически у меня рабочие 2 разрешения. Первое это 600 на 600. Это разрешение я использую в продакшене. Для более требовательных моментов я использую разрешение 720 на 1200 dpi. Это разрешение до 1200 dpi я использую, когда идут мелкие разнообразные наклеечки с мелким, очень-очень мелким текстом, для того, что надо пропечатать мельчайшие элементы, сделать мельчайшую детализацию. Но в большинстве случаев принтер хороший в разрешении 600 на 600. Стандартно в этом разрешении он печатает в 16 проходов. Есть улучшенный вариант 24 прохода. Вот между 16 и 24 проходами я, в принципе, постоянно и работаю. Если идут какие-нибудь там монохромные плашки, где видно проходность, скажем так, я использую вариант 24 паса, где картинка более живая, без монохромных плашек, без каких-нибудь там супер-пупер градиентов. Я использую 16 пасов, что позволяет мне печатать на этом принтере за 8-часовую смену порядка 2 рулонов пленки без резки. Учтите, что без резки и без печати белым. Учтите, что с печатью белым принтер делит головы надвое. Пол головы печатает краской, пол головы печатает белым. Соответственно, скорость печати уменьшается в 2 раза. Также, что хочу сказать про резку. Резка достаточно точная, практически, если не превышать высоту блока для резки в 1 метр, погрешности могут быть до полумиллиметра, и то не всегда, практически в любом моменте он режет супер-супер точно, но медленно. Все-таки моторы, которые стоят в этом принтере, это пошаговые моторы для промотки материала, все-таки под печать, это не скоростные моторы, как на специальных режущих плоттерах, что дает нам такой фактор, как скорость 30 миллиметров в секунду прохода ножа, в отличие от, допустим, тех же каттеров фирмы Summa, в которых эта сумма достигает 1000 миллиметров, что нам дает просто колоссальный разрыв по скорости. С средней резкой этот принтер в разрешении 600 на 600 в 16 проходов может давать порядка 40 погонных метров в ширине 1,37 м, 40-50 погонных метров в ширине 1,37 м печати 8-часовую смену. Что само по себе тоже достаточно хорошо, поскольку позволяет вам экономить на бегании оператором между принтером и каттером, постоянные перезарядки, постоянные настройки и немаловажный фактор, что управление и печатью резко идет с одной программы, с рипами Маки. Он сам себе ставит и метки, сам себе назначает и контуры, то есть ты ему просто говоришь, какой контур, чем ты хочешь прорезать, то есть там полная просечка, полупросечка и тому подобные вещи. Дальше он все сделает сам. Поехали дальше. Скорость я сказал.
Прорезку в одном проходе я сказал тоже. Ну, практически все, что можно было сказать про этот принтер, я сказал. Следующий момент. Какие материалы используются, я сказал вскользь. Сейчас немножко больше расширю это все. Кроме стандартных материалов, поскольку он печатающий, режущий, основной материал, на который он рассчитан, это самоклеющиеся пленки. Как на мономерных, белых, матовых, глянцевых, полимерных, ну, на любых, в принципе, матовых, глянцевых, белых пленках, он может печатать на зеркальных пленках, на голографических пленках, на пленках любого цвета, поскольку он имеет белый цвет, может делать себе подложку и потом поверху печатать СМИК. Это очень интересно в декорировании. Очень интересно, если, допустим, вы хотите затянуть, к примеру, машину враппинговой пленкой, но на враппинговой пленке вы хотите нанести какой-то или своеобразный узор, или информацию. Вы это можете сделать двумя способами. Допустим, пленка зеленый металлик бутылочного цвета. Клиент хочет, допустим, сделать какой-нибудь белый узор, чтобы это была не просто зеленая металлическая пленка, а с какой-то фактурой. Значит, что здесь можно сделать? Во-первых, если у вас есть лак, вы можете сделать просто узоры лаком, что даст своеобразность, эксклюзивность вашему клиенту. Можно сделать узоры белым. Если клиент хочет не узоры, а информацию и правильно сделать раскрой пленки под поклейку, можно пропечатать информацию, положить белый цвет подложку, оставить просто, допустим, белые надписи, либо поверх белого пропечатать СМИКом любую информацию. В отличие от многослойной плоттерной порезки, когда используют, оборачивают враппинговую пленку, а сверху по ней клеят еще разноцветные надписи, это будет смотреться намного круче, намного интереснее. Также печать на прозрачной пленке можно делать как двухсторонние наклейки, причем следующим образом: положить СМИК, положить белый, положить черную прослойку для того, чтобы оно не просвечивалось, допустим, от солнца, если у вас будет это окно уличное, чтобы во время солнечной погоды, когда солнце будет напрямую светить наклейку, наклейка работала в две стороны все-таки. Положить черный, сверху положить еще раз белый, еще раз СМИК, это будет долго, относительно долго. Но я вам скажу с точки зрения профессионала, что сделать многослойную наклейку из пленки, пропечатать на прозрачке, закатать на белый светоблокирующий и сверху прикатать еще один светоблокирующий белый, сделать наклейку с идеальным совпадением в 3 слоя минимум пленки, это тоже не так уж просто. Все-таки здесь в печати это можно сделать без особых затрат. Кроме времени, все готовится просто. Это я покажу во второй версии, вернее, во втором видео про эту машину, как я готовлю файлы, что можно сделать, что будет интересно. Также печать день-ночь на бэклит пленке. Я думаю, что эта технология в принципе в свое время была достаточно раскручена, поэтому слишком углубляться в нее смысла нету. Все, что скажу, это печать для световых рамок, когда у тебя без подсветки изображение одно, при включении задней стороны подсветки изображение меняется. Наверное, все. Ну, еще что разнообразные цветные пленки. В принципе, чем прелесть UV-печати, она липнет почти к любому материалу достаточно хорошо. Небольшое отступление от основной темы видео и небольшой анонс для дальнейших. Я не знаю, еще это будут короткие видео, либо это будет какое-то парочку длинных видео. Я хочу попробовать на своем принтере использовать неоригинальные чернила, что даст мне возможность сэкономить порядка 30-35% затрат на стоимости чернил. Значит, нашел я вот такие вот чернила фирмы Nazar.
LVUM 708 V2 MA. MA, я так понимаю, Magenta. Я взял первую бутылку на пробу. Чернила корейские. С чернилами этой марки я сталкивался сольвентными. Зарекомендовали они себя хорошо. Печатали на них у нас принтеры фирмы Muta. Печатали хорошо, головы не умирали. В чем особенность этих чернил, почему они меня заинтересовали? Значит, бутылка полностью по разъему, по горлу, это копия бутылки Mimaki. Сразу же идет в комплекте чип. Производитель заявляет следующую возможность. Эти чернила максимально идентичны по цветам и по составу оригинальным чернилам фирмы Mimaki. Можно этими чернилами пользоваться сразу же, скажем так, в режиме plug and play. Банально достал банку оригинальную, вставил эту банку и работаешь без промывки красочного трака, потому что реакций между этими чернилами по заверению производителей нет. Сейчас я попробую, как будет себя вести Magenta. Пропечатаю там 70-80% этой банки. Если все будет ок, закажу комплект и буду полностью переходить, тестировать, как себя будет вести принтер на этой краске. Также я хочу сделать при переходе видео, как это будет, насколько оно все совпадает, потому что я еще не ставил эту краску в принтер. Покажу, как она совпадает, насколько ли подойдет чип. Я уверен, что он подойдет. Сделаю на оригинальной краске какой-нибудь оттиск изображений, допустим, той же Magenta, плашки 100% Magenta для теста. И также какую-нибудь картинку, допустим, Onyx Test Image, для того, чтобы через печать пол-литра этой краски, когда я буду полностью уверен, что она прошла через весь трак, прошла через головы и работаю конкретно на ней, я повторю этот тест, я сделаю тест голов, тест дюз, посмотрю, не пропали ли какие-либо дюзы, не стало ли голове хуже. Сделаю тот же самый тест Magenta 100%, сделаю тот же Onyx тест Image, и мы с вами сравним, сверим, насколько что-то поменялось, насколько Magenta изменилась по цвету, либо она не изменилась вообще. Что рекомендует фирма Nasdaq, что работать можно на профилях Mimaki без изменений. Если у вас не сверхтребовательный клиент и вы не печатаете в Pantone, в принципе, перепрофилироваться вам не надо. А на сегодня все. С вами был Максим, вы были на канале Print, типография изнутри. Прошу прощения еще раз за то, что так долго не было видео. Подпишитесь на канал, поставьте колокольчик. И до новых встреч. Всем пока.